что грозит за костер в неположенном месте. За нарушение требований пожарной безопасности гражданин привлекается к ответственности по статье 20.4 КоАП РФ. Законы органов власти субъектов РФ и органов местного самоуправления также устанавливают порядок привлечения к ответственности. Размер штрафа для граждан в зависимости от тяжести правонарушения варьируется от 1000 до 5000 рублей. Для должностных и юридических лиц он в десятки раз выше. Если нарушение гражданином правил пожарной безопасности повлекло за собой причинение тяжкого вреда здоровью либо смерть человека, предусматривается уголовная ответственность. В соответствии со статьей 216 Уголовного кодекса Российской Федерации такое лицо наказывается штрафом в размере 80 000 рублей либо лишением свободы на срок до 5 лет. Также наказание может быть определено в виде принудительных работ и лишения права занимать определенные должности.